Три, два, один. Понеслась. Давай. Ultimate Badass. Первая миссия. Понеслась. Start the game. Да, это жестко. Ну, в прошлый раз было в DLC-шке как раз таки Ultimate Badass. Но нас было трое. Чего? Это я? My unit Да. has suffered immense casualties on Что у меня со звуком там LV-426 ужасно? and requests immediate Что за assistance дерьмо? aboard the USS Sulaco. Не Of the понял, сейчас survivors, что myself, происходит? У меня two тут human эти... females, one of which is a Я child, тебе перестал and a слышать? damaged synthetic. Consider Включился all через colonial marines внешний динамик тут. dispatched to Ты LV-426 to be пропадаешь. KIA. Repeat, all marines dispatched to LV-426 with Ну ты меня KIA. слышишь сейчас? Да, слышу. У меня еще забавная такая фигня была, что субтитры друг на друга накладывались, типа две строчки и одна строчка на другую. Понял. Блин, а у меня, знаешь, что за херня сейчас? У меня почему-то звук с тобой через наушники работает, а игра через другой выход. Хренаськи. Наверное, тут в настройках в игре надо поставить вывод звука через наушники или ХЗ. Rise and shine, Marines. This isn't a drill, and you aren't in Kansas anymore. Мы уже не в Канзасе больше, Дерек Филлипс. On your feet, Marines. For any new recruits, I'm Captain Cruz, and you are my crew on the USS Sephora. We responded to a distress call sent out 17 weeks ago from the USS Sulaco. Rhino 23 went in first and encountered heavy resistance. You were the last of the battalion to get popped out of cryo, so I don't want to hear any bitching because we let you lugheads sleep in late. Get combat ready, and I'll see you in the hangar in 20 months. Антиволодарский. ВХСник? Да-да-да. Name and rank? Corporal Christopher Winter, 118th Battalion aboard the USS Sephora. Unreal 3. Там модеры жаловались на то, что... проблема с этим движком, с его модабильностью. Если бы 4, то было гораздо проще работать там над модами. Corporal Winter, I'm sending in Rhino 2-1 to reinforce 2-3. How are you feeling, kid? I'm feeling good, Надо Captain. Было на Unity делать. But I'm worried about 2-3. That's good, because I'm sending you in to catch up with Rhino 2-1. We're trying to get the Sulaco flight recorder so we can see who caused this. Sir, what happened in there? We shit the bed. Мы обосрались. Attention, chicks and dicks of the USS Sephora! As of right this second, Rhino 2-1 and Rhino 2-3 are fighting to get a hold of the situation we're in. We don't leave Marines behind. Over the next 2 hours, we're going to send a series of dropships over to aid with Kazovac on the USS Sulaco. Sir, the Sulaco was reported last seen over Fury 161. How is it back over this planet? Lieutenant Reed, thanks for the interruption. We don't know how that boat got back here. Right now, we're worried about what's killing our Marines in there. This is a liquid situation. Information to follow as it comes online. Ready up. Good hunting, Marines. Hurrah, Dash! Hurrah! Заставка перебивает. Listen up. What I need right now is information. No heroics, no bullshit. I need you to be my eyes in there. Report back anything you see so I know what I'm up against. Roger that. Tell Rhino 2-1 I'm en route to their location. О, шлем. Прикол. А сейчас у меня звук появился. Да, видимо, заставка такая. Веселая. О, ой, нифига себе, я себе это самое. Что-то с сенсой прям дичь какая-то творится. С чем? С чувствительностью. Ага. Сейчас. Принять. А, ты прикольный. Ты чувак. С этой самой. С иракезом. Так, а сейчас стало слишком медленно. Сейчас, секунду, чуть-чуть еще подправлю.
Так, я на этом уровне все нашел. Ну, все норм, теперь норм. Сейчас, один момент. Так. Здесь все есть, Нормально. Все. Это потолки низкие. Ну, космический корабль, считай, под водой. Пошли. Да что все вылазит, подсказки, а? А, типа ты. А, ты же не проходил эту миссию, правильно? Да, да. Секунду, я сейчас Сейчас есть классический. Клавиатура морпех. Где у нас тут? Так. Приседания. Я тут уже всяких оружий себе понабрал. Сейчас сам путаюсь. Так. О. Nice for pro. Все дела. Все. Ты. А пистолет тоже. Нормальный пистолет. Посмотри. Эй, Winner, what the hell just happened in there? Raider 6-5, are you in the air yet? Уже? Explosive decompression in the Sulaco! Блин. This is Raider 6-5. The umbilical's venting atmo into the black. Что-то как-то небезопасно. Dicey! Raider, I need grown-up words! You have 20 minutes before a total collapse. Shut it down. Winner, you heard the lady. Get to the other side and we're shutting it down. Continuing on to the slack. Winner out. Вот на этой тачанке подлететь, которая там. Вот. И все время хочется назвать ее оркой. Оркой? Как корабль. Корабль из Сана. Такой же орк. Теперь он Сан. Сейчас. We've got casualties and several injured over here. I need a corpsman right away for the downed marines from Rhino 2-1. Negative 2-1. That explosion jacked the airlock on our end. We cannot use the umbilical without risking more lives. Sit tight and stabilize our marines. 2-1, what is the status of 2-3? Фонарик на X, по крайней мере, мне. Got you two here. And I'm reading 2-3 to the south. Мне прикольно, у меня чувак на полметра отвален. А кстати, у меня тоже он ему ногу пытается, да, живить. Прикольно. Черт, он сдох все равно. Ну да, то есть ему не сердце, ногу качал. Блин, не, надо поменять кнопку. Если на X фонарик, я точно когда-нибудь подорвусь. А зачем? На F это бить. Sephora Actual. Вот это. I'm heading into rendezvous with 2-3. А фонарик на F. Remember what I said about heroics, kid. Actual out. Во, все. Sir, there's half an unidentified synthetic splattered across the deck in here. Слушай, точно сулак. Well, he ain't saying much. Жопа тут, жопа. Actual out. Какая половина? А где он? А, вот он. Видал, да? Черт. Так, ладно. Пойдем дальше. Я погляжу, у него дырка в животе. Что-то меня все время как будто телепортирует куда-то. Да? Угу. Это как бы дергает? Ну, иногда нет. Вроде все отлично, но иногда вперед бежишь, а потом как будто назад откатывает. Ну, это редко, просто я заметил, уже было пару раз. А, может, надкод все-таки не такой уж хороший. Там какое-то. Что-то здесь было. Я вот здесь посижу. Хорошо смотришься. Мама, забери меня, пожалуйста.
Так, 4 капсулы. 4 капсулы. Как это там было? Как эта девчонка из фильма «Война миров» орала. Я хочу к маме, мама. Забери меня, мама. Мама, мама. Так, где-то тут был Хикс, где-то тут была Рипли. Я тут. Этот самый Бишоп и эта мелкая Ньют. Вся их, короче, шобла, да, тут была? Да, вся шобла. Ну, по-моему, мы в этом Stasis Interrupted увидели, что с ним случилось. Рипли послали куда подальше. Так, дай-ка я поменяю тут одну кнопку. О! Телепортнуло опять. Где? Так, сейчас, один момент, извини. Короче. Контрол что-то есть, ничего нету. Ой, я горю. Там да нет. Я просто смотрю, тут какие-то тоже баги есть. Непонятные. Ага. То ли это у меня проблемы. Ну, в следующий раз будешь ты. Я просто смотрю, вот этот факел там, не факел, этот моргает, вот эта херня. За ней, это как... А, вижу, да, у меня то же самое. Это конец уровня. Да-да-да-да-да. Half-Life раньше, с ноу-клипом улетишь куда-нибудь. Да. Я так понял, что они поначалу нормально сделали все. О, смотри, какая. Нормальный первый уровень сделали. Но потом, видимо... не справились там с оптимизацией и все ухудшили графику. Так, я терминал нашел, что нам им давать то лист зон злак листа. Что тут у нас такое есть хорошее? О, шлем. А тут пинговать нельзя. Блин. Камера. Ой. Я нашел какую-то хрень. Ой, кто это такой? Так, я тут тоже нашел это рема какие-то. Winner. Ой, что это у нас такое? Grab your torch. Get me the hell out of here. Кто это? Shoot that thing! Чем камера тут? Они что-то тут снимали? Да, ну походу яйца снимали всякие. Тоже на диване нападает. Come on, come on! Sephora Actual, this is Winter. I've located keys from Rhino 23. There's some bodies down here, but some are missing. There are one or two Marines missing from Rhino 23. Пересекается с именем Морпех из Aliens vs. Predator 2. Ну там чувак в Фрости. Regroup what's left. Get them back to the hangar and the rest of 2-1. Do not engage. This is keys from 2-3, sir. Our mission was to recover the flight data from the Solaco. Lock on. I gave you that mission and it's over. Now regroup and come. We have to know what caused this. The flight reporter can get us that. With all due respect, sir. Sir, my squad... Due respect means you shut your goddamn mouth and follow your orders. Actual out. Hell with the orders. The flight wreck isn't too far from here. Was a good shot. Grab it, link up with Rhino 2-1. O'Neill, you still there? А, я еще вспомнил, такая фишка была, что чувак хотел цифтору проплеть для этого самого, для игры. Но из-за того, что она была на 32-битная, система рассчитана, то тупо какие-то, наверное, проапгрейдил, а какие-то... Но не все, потому что видеопамяти как бы... Ну, сейчас видеокарт хватает, но сама игра не может зарегистрировать больше там определенного максимума. Понятно, да. Something's down here with us. О, птичка. I won't let him take me again. Come on,
Да-да-да, я думаю, что-то не хватает. Где? Что-то много. Я только патроны нашел. Где черный ящик? O'Neill, flight data is in route. Two mics to you. Affirmative, Winter. Just save the hi-fis for the bedroom. Get your ass back here. There's no way the flight wreck didn't tape the assholes that did it to the Sulaco. If we make it back with this thing. Все взял, да. Супер. Че сидишь? Вот оно. Вот оно приползло такое. Паранойя. Winner, you got eyes on the target? You're going, yeah? Я выбыл из строя. Нет. Ты выбудешь из строя только когда я скажу. Winter, don't miss! Я тебя не ранил? Ты... Черт его знает, мне ж не показывается это. Я просто с подствольника стрельнул, и кто-то передо мной выбежал. Слушай, на Кью там этот самый можно... Ага. Двое. Будет немножко дико. Играть просто... Вот этих вот... Alien Fire Team. Да. Здесь как-то, знаешь, еще до узенько. Это такой классический Alien Fight. Конечно, они тоже не сильно. Но тем не менее. Блин, взорвали. Перед тобой не крутишь сильно. Нет, нет, нет. Я не попал. Тут, блин, на меня суфли эти. Так, меня опять. Все, я откис. А чё? На них как появлюсь. А чё я появлюсь?
нормально. Там нет... Да я просто подорвался, видимо, все жизни себе потратил, поэтому. А сейчас походу будет. On the dropship! Watch this! Grenade! Keys, wait! Кто? Какого хрена? Придурок подорвал наш выход. Я бы не уходил. Своему виртуальному грубо таскать все, что все уже которое есть в игре. Все, прошли. Так, а птичку не будешь подбирать? Птичка, мне не нужна. Не нужна, я скушаю. Броньку возьму. Угу. А то я там сожрал все, что. Ну тут, знаешь, сейчас непонятно. Опять эти коридоры. Кстати, я когда на тебя смотришь, я вижу твое здоровье. А, да, у тебя тоже полно. Да, кстати, точно. Что такое? А? Мы не можем уйти. Что происходит? А, скрипт. Вот что происходит. Ты держишься за поручень, да? Ползёшь? Да. По идее, в это время вся влага из организма моментально пытается испариться, да? Ну, пока мимо идет воздух, я думаю, что все нормально. Come on, reach! Просто такой... Просто... Сколько кислорода ушло в космос через такой большой люк. Yeah. Was all for nothing. Well, we're not dead, so, you know, there's that. Ну что, нас трое? Yes, sir. Any thoughts on the exploding chest issue? All of our Cheyenne-class birds en route to provide Kazovac and ground support. That's almost 80 Marines en route, and we gotta get them somewhere to land. The hangar's out of commission, but we got room in the cargo base. Understood. We are heading to the cargo bay. One out. Something's not right. Follow me. Как пистолет достать? А, во. Трёшечка. Ага. Куда ты нас? В какие дебри? Ну давай первую, молодец. Кавабанга! Это сплинтера. А это не то в себе. Учитель крысы. В канализации, да? Так, что тут у нас? Кстати, он... Кто там? Миджорни, да, рисует рисунки? Неплохую нарисовал Эйприл О'Нил. Девочками Миджорни. Придумали искусственный интеллект. Для чего его использовать? Правильно, для... Sephora Actual, we're sending back a live feed. Кстати, тут аудиология собирает.
It's got way you marked it, sir. Oh shit. What? Everything is time stamped after we received the distress signal from What's his name? Corporal Hicks. Да? Actress 2-1. What do you make of this? Sir, другой Хикс, он there's someone else on this ship. I have Bishop sending a signal to weigh you. We ain't got time to sit around and play Sherlock. Get back to the cargo bay. Both of you. Out. My God, you're so screwed. Вы что, хотите, чтобы мы туда пошли? Safar Actual. This is Bella from Rhino 2-3. Do you read? Loud and clear, 2-3. What's your status? Woke up gagging on a creature like a spider. It wrapped around my face. It's dead, sir. I got separated from my squad. Any news from the rest of my guys? Rest of 2-3 is presumed dead. I'm sorry, kid. Remnants of Rhino 2-1 are on their way to the cargo bay. Can you get to the cargo bay, 2-3? Garnett? Keys? I can't even think right now, Actual. I'm not sure how to get there, sir. You're the last of Rhino 2-3. Do your best. Get back here alive. Actual out. Neil, what's wrong? Sounds like Bella. We had a thing, okay? What kind of thing? A sex thing. Pick it up, Boy Scout. Christ. Наконец. Я понял, это номер. Я себя чувствую некомфортно, когда он оружие убирает. Да, да, фигня. Рядом какие-то яйца. Даже не отстрелить. Так, что там такое? Кто там? А, вот. That'll put us right next to the cargo bay! Телепортнуло. Да-да-да, вот я тоже бегаю, не понимаю, меня туда-сюда иногда дергает. Ну да, видимо, игра не плохой нет-код. Тебя тоже? Да, здесь какие-то патроны. Аудиолог, кстати. Доктор Конрад, I'd like to... I'd like to formally request a transfer off Project Olivia, though I appreciate the opportunity to be involved in such research. I agree that I will not be. Я здоровье половина, кстати говоря. У тебя полное, кстати говоря. Ну будешь меня подавать. Ну кто он еще смелый? Самый смелый. Здесь немножко, знаешь, чего не хватает? Чего? Эффекта отстреливания. Ну, непонятно, вроде убил, а вроде... О, куда-то сквозь текстуру провалился. Когда по чуж... Что? Еще убил или нет? Как бы хруста добавили бы. Говорю, не хватает немножко... Эффекта окончательного, да? Да. Хруста нет, а он сам... Черт, зараза, блин. Полное здоровье. Быстро внутрь, чтобы он не спал.
ты патроны берешь или как? Да-да, я подбираю его бронежилет, возьмешь? Я просто... Тебе, наверное, нужно... По прошлой игре, там, когда мы в стасис этот... О, дробовик Икса, это мне нужно. Бери, да. Новое звание. Дробовик Икса я подниму, это мой. Ага, потерял, да? Да я его положил, что в полностью. Да, ой, я забыл, да? That's our exit! Cover me while I get her open! Этот приз, смотри, тут застревает текстура. Ты даже это видишь? Да, ну так, девочки, что я должен видеть? А, вижу, да. Да, вот, закончил обучение. Как будто заглючил. Давай нормально, пошло, давай заходим. Заходим, нечего там. Видимо, там на определенное количество чужих расширено. Вот, типа, делается и потом, ну, типа, заспавнится несколько чужих. И потом этот самый... Что у тебя со здоровьем? А, ты уже забрал нормально. Непонятно, кстати, что там. Ой, несколько штук рядом. Sulaco Axwell, we have arrived in the first cargo bay. Эти оружие забрали. Make it to the control room. We can pop the doors and blow this shit out into the black. You gotta run this stuff by me before you speaking crazy. Что, на лестницу походу надо идти? Прям так вот любитель забираться. Турельку еще поставь. Блин. Вот какой. Живу, что творят. Возьми броньку. Взял уже, да? Ну, мне... Ага. Блин, я этот гребаный дробовик Хиггса взял вместо основной винтовки, что мало. У меня два дробовика какого-то хрена. Ну ты можешь... Не, она не берется. У тебя винтовка с собой есть. Это нужно через... Через... Заходи в дверь. Просто там нужно через... определенную кнопку поменять основное и вторичное оружие. Нашел. Заходим внутрь. Бери аптечку или если надо. Черт. Нет, типа. Давай, закрываем.
Нет, я вот меню нашел тут это модификация оружия. Нет, там на кнопку определенно вызываешь колесо этих. Understood, Raider. The cargo doors are triggered to close automatically. So hurry up. Oh shit, in my breakfast. Everybody, hang on to something. Граната, оказывается. Be advised, Actual, the winter made me scratch my favorite ship, sir. It's your only ship, Reed. Я вот нажал на Гейл, мне граната досталась. In minutes, this ship will be flooded with Marines. So let's go find Bella. Yeah. А я что-то открыл, всякая херня. Питание пройдено. Новый рекорд супергерой. Ну что? Я думаю, на сегодня хватит. Было симпатично. Я думаю. Или еще? Не, давай завтра уже. Половину второго. Ладно. Давай завтра посмотрим. Но было весело, по-моему. Да, согласен, мне понравилось. Вот. Немножко телепортировало, конечно, туда-сюда, но я думаю, это так раз на раз не приходится. Мы когда втроем тогда играли, тоже тогда помню, это проблемы были со звуком, а у меня не было. Видимо, тут не с той ноги загрузилась игра, как говорится. Может быть, может быть. Вот. Че, посмотреть, что там за апгрейды? Набрать там этих самых правильных. У тебя там сколько? Какой у тебя рэнк? Я отсоединил тебя. Четвертый ранг у меня доступно. Доступно 4 чего-то. Ну, 4 апгрейда ты можешь делать. Вот. Так, это что у нас? Увеличенный магазин. Даже не знаю, что улучшить. Можно пистолет, да, в золотой цвет покрасить. Как будто бы я из мексиканского картеля. Штурмовая винтовка. Всякое это самое. Не, подствольный гранатомет лучше, чем подствольный дробовик, мне кажется. Верно. Это купим. I cannot tell you if it's. Всяких этих наклеек. Ну, то есть, если ты зайдешь в Versus, то там можно кастомизировать вид этого самого Марина. Ну, в смысле, солдата своего. Вот. И, по-моему, там ты себе отдельный видон сделал с этим иракезом. Когда-то давным-давно. Если... А, вот, изменить облик, да. Облик морпеха. И что, это будет в мультиплеере тоже отображаться? Ну, по интересно. Идее, да. Оно, наверное, берет из мультиплеера. Так, ну я буду нигером. Black people. Я еще записываю. В белых штанах. А интересно, можно полуспущенные штаны тут? Ну ты прямо.
полуспущенные штаны. Что-то еще интересного есть. Почему я не могу это самое поменять? Вроде посмотрел все тут. И тут что-то у нас. Синоцид какой-то. Прикольно, тут много всего, конечно, есть. Угу. По-моему, и даже больше, чем в Fireteam Elite. Угу. При том, что это игра от первого лица, а не от третьего. Даже голос можно поменять. Эмблема на груди. Воин, страстный поцелуй, ангел-хранитель. Угу. Могу быть морпехом женщиной. Представляешь? Капрал Дуэйн Хиггс. А можно его выбрать, интересно? Люркер. Да, там интересно, что всяких вариантов того, как выглядит этот. Там чужой. Это прикольно, они все такое сделали. Вот. Угу. Вот единственное, что, ну, как бы так, видимо, жиробаксы их там. Ну, нет. Из истории разработки игры, то получается, что жиробаксы в это время разрабатывали продолжение своих Borderlands. И вместо того, чтобы тратить время на разработку Aliens, как им положено было по контракту, они там делали свое. В общем-то, ну и получилось, как получилось. Но при этом, как бы, потенциал есть, и, не знаю, было бы, знаешь, как... Ну да. Честно, если бы они как-то продолжили какой-то суппорт, мейтенанс, там, типа, какие-то баги там починили, там что-то сделали. Потому что потенциал был, ну как бы, я так понимаю. Но, видимо, из-за того, что та контора, которая делала оригинальные, она и развалилась же после того, как выпустили игру, то они там уже забили болт на все это дело и. И все. Понятно. Так. Давай-ка я тут пропишу один апгрейдик куда-нибудь. Во что-нибудь. И будем. Все. Супер. В полевых условиях. Ну, ладно. Все, спасибо за игру. Да, все, тебе тоже спасибо. Я вроде выбрал скинчик себе Хиггса. Ага. Если прокатит, будет круто, буду за Хиггса играть. О, даже так. Интересно. Ладушки, ладушки. Если нет, то нигером. Ну все, да, тебе тоже спасибо за игру. Давай. Посмотрели.
Потом продолжим. Да. Все.